Всем привет, ребятки! Привет! Вы, как обычно, на канале Своим ходом. С вами Лизончик, Виталик. И это Занзибар, за что ты так с нами? За что? Это промывка! Это первый сказочный выпуск из Занзибара. Солнечная погода, джунгли, красота. Погнали, первый выпуск. Первые впечатления шоковые. Это прям вот реально Африка. Tourists from Russia, we come Zanzibar, I like it. Капец, какая разруха, конечно. Масияно. Держи, тебе. Нужна ли прививка на Занзибар? Ребята, впервые в истории мы же находимся в аэропорту Пулково, вылетаем в Занзибар. Лиза взяла маленький чемоданчик, а я набрал себе вот столько всего. Погнали. На улице реально почти минусовая температура. Конечно, когда ты идешь в футболке, в шортах, наверное, кажется, что вообще... Я все время вот так, когда я иду в тепло, одеваю футболку, и главное доехать до аэропорта, и все. Кто с собой теплые вещи не нужно тащить? Летим авиакомпанией Turkish Airlines. Начинается наш занзибарский сезон. Сначала летим в Стамбул, потом пересадка, и затем летим на Занзибар. А мы-то уже в Занзибаре, ребята, посмотрите, какая красота, пальмочки, океан. Я уже монтирую вот этот выпуск, который вы прямо сейчас смотрите. И вообще мы летели компания Turkish Airlines, очень понравилось, вкусные, да, всякие салатики, листочек с курочкой. Прям вот реально наравне, наверное, с Эмиратами можно спокойно поставить. Еще не понравилось винцо. Винцо так наливаешь, вкусненько выпил, заснул, фильм посмотрел, и ты уже здесь. Первым делом, что вам нужно знать, когда вы летите на Занзибар, это то, что Занзибар — это мусульманский остров. Следовательно, с алкоголем там все плохо. И если вы летите через Стамбул или через Дубай, обязательно зайдите в дьютик и купите себе что-нибудь, потому что на острове продажа алкоголя ограничена, и он стоит очень дорого. Стамбул, конечно, поражает своими Я магазинами. набрал целый пакет харима. Смотрите, какие милые пингвинчики здесь продаются. Прилетели в Занзибар мы поздно ночью, 3 утра. Наша 53-я страна, Танзания, Занзибар. И вместе с пересадкой в Стамбуле у нас весь перелет занял всего лишь 12 часов. То есть представьте, вы рано утром из Питера или Москвы вылетаете в 6 утра и уже вечером на берегу океана можете сидеть, попивать винцо, наслаждаться коктейльчиками. Сейчас садились просто в какие-то поля. Внизу ничего не подсвечено, деревня деревней. Вот такой вход в аэропорт. Малюсики вообще. Вот там вот паспортный контроль, а слева окошечко — это покупка визы. Причем визу можно оплатить только банковской картой, наличкой нельзя. И потом идем вот сюда, уже ставят печати и все, и заходим. И вот там вход в аэропорт, смотрите, еще малюсики. Вон наш самолет стоит. Одна виза стоит 50 баксов. Мы отдали 100 баксов, 50 долларов на человека. Добро пожаловать в Занзибар. Кстати, кому интересно, в паспорте виза в Танзанию выглядит именно вот так. А получилось у нас за перелет 43 415 рублей на одного человека туда-обратно, что, собственно, не очень бюджетно, но на самом деле потом появляется много плюсов, потому что путешествие в Танзанию, в Занзибар именно своим ходом очень выгодно, и в своих выпусках мы постараемся показать вам почему. Здесь, короче, нет багажной ленты, и чемоданы привозятся вот так вот на тележках. И вот все люди стоят, ждут. Но если вы еще какую-нибудь акцию поймаете, то спокойно можно улететь за 30 тысяч рублей туда-обратно. Но в основном это из Москвы. Поэтому, конечно, те, кто в Москве, ребята живут, тем повезло. Но мы из Питера, у нас все время все дороже. А кто-то вообще не из Питера, а там дальше, там вообще капец. Кстати, ребят, напишите в комментариях, с каких городов вы вылетаете и насколько у вас вообще накрутка идет на билеты сверху цены, которые из Питера и Москвы. Вот реально очень интересно. Первые впечатления шоковые. Смотрите, в общем, мы выходим из аэропорта, вот он остался, вообще малюсики, всего лишь один наш самолет прилетел, больше никого нет. И здесь стоят чуваки, и мы заранее заказали таксишку. По идее, должны быть наши имена. Вон, Лизон нашел, да, вот, моя фамилия, хай. Здесь прямо с выходом из аэропорта есть банкомат, ATM. Сейчас денежек сниму немножко. Конечно, как-то стремноватая такая атмосфера здесь. Мы только что стали миллионерами. Здесь деньги как на Бали, да? В общем, максимальная сумма снятия — это 600 тысяч танзанийских шиллингов, поэтому снимаю 2 раза, чтобы у нас был 1 200 000. Вот такая у нас машинка будет. В общем, стоит 90 тысяч шиллингов, чтобы доехать до нашего отеля. Вот наш 1 200 000 шиллингов. Заныкали его в ноут. В общем, сидим уже в этом минивэне. Выруби вот свет, атмосферу, чтобы вы почувствовали. То есть он там вот аэропорт остался, и мы одни. Короче, ребята, мы добрались, заселились в отель. Но обо всем об этом расскажем вам уже завтра с утра. Очень сильно устали. Ребята, это вообще приключение, короче. Мы уже спим, время 6 утра. Стучит чувак. Ребята, говорит, я вас не туда заселил.
Короче, мы только что спали в отеле, который вообще нам не принадлежит. Добро пожаловать в Занзибар. Как можно приехать? Мы приехали, здесь стоял охранник, дал нам ключи, заселил нас в номер. Сейчас мы встаем, прошло 2 часа, мы вообще спать хотим. 6 утра стучит такой: ребята, извините, я вас заселил не туда. Ваш отель находится что в 2 минутах ходьбы отсюда. Просто как сам отель мог допустить, что мы заселились, неизвестные люди, даже паспорта у нас не взяли, да? Он нам даже помогает, чемодан везет. Это прям вот реально Африка. Детишки такие. Ночью ехали, вот ненавижу ночью приезжать. Час добирались до сюда, и ничего не было вообще видно. Сейчас прям еду, это огонь. Все так в машину заглядывают, голодные глаза. Какая разруха вокруг, вообще жесть. Грубо говоря, так, знаете, лайтовая Африка, в которой безопасно и рядом можно покупаться. Все с утра воду носят, да? Мне чувак даже помогает нести чемодан. Здорово, братан. Вот, теперь мы приехали точно в нужное место. Здесь такой как бы дом-отель. Окей, thank you. Он сам не рад, что за нами пришлось ехать. То есть мы чуваку сказали название нашего отеля. Он в него нас типа привез, но отель был другой. Но фишка в том, что люди, которые работают в том отеле, в который не наш, да, они нас просто без паспортов заселили, и поэтому произошла такая история. И мы уже 2 часа спим, этот чувак к нам вламливается и говорит типа: я вас привез не в тот отель, и отвез нас уже в нормальный отель, который мы реально забронировали. А еще нас по дороге чуть не убил, ты рассказала уже? Короче, он разогнался, скорость 60, там огромный трамплин, и он просто его не заметил. Это мы вообще там улетели. Хорошо, что мы пристегнутые были, да? Здорово, кстати. Привет, да. Денис. И собака как зовут? Симба. Симба. В общем, с утра проснемся, я вам все покажу, расскажу, и будет очень интересно. Ну что, друзья, я готов вас знакомить с Занзибаром. Мы проснулись. Первый день, и фишка этого сезона будет в том, что мы бронируем отели на 2-3 дня. То есть мы здесь будем жить в Занзибаре, показывать вам весь Занзибар, все пляжи, все экскурсии. И мы решили сделать так, чтобы не заселяться ни в один отель, а мы будем бронировать отели по 2-3 дня, и получится много обзоров разных отелей, разных пляжев. Я думаю, вам это будет интересно. И первый отель, в котором мы остановились, называется вот так вот: Денис and Женя Вилла. В этом доме 3 номера, и в одном из этих номеров живем мы. И как выяснилось, здесь русские хозяева. Всем привет. Денис, Женя и Василиса. Вот так вот мы живем. Качелька. Вообще красота. Ребята вот нам сделали завтрак. Лиза уже все слопала, я только встал. Шикарненький завтрак. Яичница, тосты, кофеечек, чего-то фрукты. И у нас получилось 65 баксов. Это с завтраком. А еще можно взять номер без завтрака. Он будет стоить $60. А чтобы было еще дешевле, мы сейчас с ребятами уже познакомились, они говорят: а давайте вы под видео оставите номер WhatsApp, поэтому можете напрямую писать Денису, и он вам сделает нормальную скидку. Тут, короче, у ребят работает охранник, помогает все делать, мы уже рыбу заказали у него на вечер. А еще у ребят здесь во дворе, смотрите, растет, let's go, дерево папайя. Вот уже 2 папайинки созрели, сейчас мы сорвем их и скушаем. О, вон какая. Смотрите, какие сочные. О, готовы. Если вы не знали, то вот это дерево папайя, оно безлимитное, у него нет сезона. То есть сорвал, и сразу растут новые, бесконечные запасы. Единственное, жалко, что сегодня погода не очень, но зато не жарко. Деревеньки с местными, нет никакой суеты. И офигенный годный контент будет получаться для ютуба, потому что это прям, вот, знаете, такая Индия, немного с другого ракурса. И живем прямо на берегу океана. Школьнички стоят. А мы с собой взяли много шоколадок. Они пока у нас дома остались, попозже будем всем раздавать. В общем, мы арендовали уже мотобайк. Вот наш стоит красавчик. Черненький. Шлема, правда, немного такие стремноватые, ну ладно. Шлемы. Когда вы уже научитесь правильно говорить? Столько лет путешествуешь, и до сих пор никто не знает, что правильно произносится шлемы, а не шлема. Итак, друзья, чтобы вы смогли ездить на острове по Занзибару на скутере, вам нужны обязательно права категории А. Без них вам скутер в аренду не дадут. Еще здесь делается специальная бумага в полиции. Она обошлась в $10. То есть вы можете или сами пойти в полицию сделать такую бумагу, но нам чувак, который сдал этот байк, мы ему заранее выслали документы, он все это сделал и прямо сюда, к нашему отелю, привез скутер. Вообще просто идеально, красавчики. Мы сейчас проснулись, считай, у нас все уже на месте. У нас есть шлема, Шлемы! у нас есть скутер, и мы отправляемся в путешествие.
путешествие по Занзибару. Средняя стоимость аренды скутера 30 баксов. Мы сторговались за 15. Конечно, не Таиланд, ребята. В Таиланде все гораздо дешевле, но что поделать. Здесь всего 2 конторы, как бы выбора особого нет. Для Занзибара за скутер это очень дешево. Смотрите, как вам нравится шлем-лизончик? Кстати, подходит. У тебя очки такие, такого оттенка, и такой же шлем. Ты готова к приключениям? Я готова к приключениям. Мой капитан. Вот такая вот атмосфера вообще по всему Занзибару, насколько нам известно. Алло. Джамбо. Джамбо на суахили, официальный местный язык здесь на Занзибаре и вообще в Африке. Значит, привет. И, конечно же, самое любимое выражение акуна матата. Значит, все путем, братишка. Расслабься и отдыхай. Сразу вспоминаю мультик «Король Лев». Шикарный вообще Занзибар. Как вам? Вообще жесть. Такая деревенька. Мы живем в самом раскрученном популярном районе. Это самый инфраструктурированный. Самый шик этого острова. О, бананчики продают. Батат. А это вот Масса идет. Они фейковые. Hello. Погода сегодня, к сожалению, не очень хорошая, но Да. это нам как раз-таки поможет нормально купить сим-карту, немножко освоиться на Занзибаре. А завтра, чтобы вот было пекло. Да, до первого дня нормально. На Занзибаре левостороннее движение. Как я соскучилась! Короче, заскочили в какую-то деревеньку, сразу все налетели на нас, наскочили. Мы говорим, что нам типа эта сим-карта нужна. From Russia. From Russia. Wow, welcome Zanzibar. You know? Хорошо, Russia. I know Russia. Russia is number one. Moscow. Yeah, Moscow. Number one. Welcome Zanzibar. Thank you. The best friend in Africa. Moscow. Hakuna Matata. Акуна Матата. Yeah, Hakuna Matata. What's your name? Виталик. Vitaly. Yes. Oh, Thomas Cookie, my name. Nice to meet you. Oh, nice to meet you, brother. Here we have SIM card in everything. О, шикарный магазинчик. Pole pole, Costa. How much? Симка. You from where? Russia. Russia. Ah, Russia. Good country. How many? One? Okay, we need one SIM card, 10 GB интернет. Смотрите, все чуваки с нами пришли, помогают сим-карту покупать. В общем, мы купили только сим-карту. Сим-карта стоит 15 тысяч местных шиллингов, потому что нас там пытались с интернетом развести, чтобы интернет подключить. Что-то очень дорого, там, вплоть до $20, что ли. Вот, чувак, зовут его Можешь. Можешь? Можешь. Че, оказывается, можешь. Ты можешь все. Они хотят, чтобы я купила рис в магазине и дала им сейчас. А, так у меня тоже чувак вот еду просит. Они все просят еду, короче, у нас сейчас. Да. Они говорят, типа, для моей семьи, типа, там все голодные. То есть, типа, ты рис покупаешь, а потом в магазин. Zanzibar. Tourist from Russia. We come Zanzibar. I like it. You know Zanzibar. It's your right. It's very good in Russia, people. Hakuna Matata, Zanzibar. Акуна Матата, ребята, приезжайте в Занзибар. Здесь такие вот веселые, добродушные ребята. Просто видите, у них все на стадии развития, нет мало отелей, мало вообще всего, поэтому все такие добрые. Я думаю, сейчас лет 5 и все изменится. Yes. Добрый день. Добрый, you know? Добрый. Хорошие. Хороший. Да. Что он говорит? Томас Кукина зовут, Томас Кук. Короче, мы... Бай-бай. Мы просто с собой привезли 3 огромные коробки шоколадок маленьких, потому что мы знали, что здесь голодные дети, и, как оказалось, еще и голодные взрослые, и вообще все семьи голодные, поэтому мы скоро к ним заскочим в гости. Это, знаете, это вот стандарт, типа как в Индии. Здравствуйте, я очень голодный, купи мне рис, пожалуйста, В этом магазине? В этом. То есть вы покупаете, например, здесь какое-то молоко для ребенка, как в Индии у нас было, да? Они это молоко типа забирают, потом обратно в магазин дают, там подешевле типа сдают, и деньги зарабатывают таким образом. У нас тем временем весь мокрый байк, и мы сейчас должны куда-то ехать, непонятно куда. Из Африки мы, получается, были в Тунисе, в Египте и на Маврикии. И это как бы немножко не та Африка. Вот здесь вот я просто сейчас ощущаю, что это именно вот та Африка, вот, которая у вас ассоциация возникает, когда вам говорят «Африка». Блин, вот здесь Африка. Среди всей этой разрухи забурились вот в итальянский ресторанчик. Давайте пробежимся быстренько по ценникам. Смотрите, пиво самое бюджетное стоит 3500 шиллингов. Все коктейли, любые абсолютно, каждый коктейль стоит 12 тысяч шиллингов. Пицца, средний ценник 17 тысяч шиллингов. Салаты 19 тысяч. Паста 21 тысяча шиллингов. Чтобы вы понимали, мы сейчас сидим в одном из самых престижных ресторанов, который находится вот на этой территории, в этом районе. И что самое забавное, это реально, ну как бы такой дорогой ресторан. Ну вот, где мы сейчас с вами сим-карты покупали, это было вот буквально в 37 метрах.
Вот там просто какая-то лютая деревня, и здесь раскинулся шикарный ресторан. Первый ресторан на деревне, вы чё? Да. Собственно, вот такая атмосфера, как мы поняли, по всему этому острову Занзибар в Танзании. Насчет готовки в ресторане, ребята готовят очень долго. Можете нас поздравить, мы выдержали. Прошел целый час. Спагетти 21 тысяча местных, да? А у меня стоит 15 тысяч шиллингов. Первое наше блюдо в ресторане на Занзибаре. Огонь? Очень вкусная паста, вы посмотрите просто какая порция. Здесь грамм 500. А у меня суп с морепродуктами. Давайте заценим. Здесь, смотрите, очень много морепродуктов. И суп такой, знаете, не жидкий, а он реально густущий. Слушайте, ну очень вкусно. Специально для вас я вытащил из этого супа все ингредиенты, которые там есть. В общем, здесь такая рыба. Это получается осьминог и кальмар. И реально здесь этого столько много всего, что я сошел с ума. Просто обожаю морепродукты, когда их в таком количестве, еще и в супе, в таком густом, очень вкусно. Да, ребят, живут, конечно, очень бедно здесь. Здесь столько мусора, реально. Я в шоке. Как в Индии. А что это не с пальмами ходят, да, смотри? Hello. Камеру лапают. Hello. Hello. Сейчас зайдем на один пляж, посмотрим. Ребята, я вот камеру налево вам поверну, и просто вот это что это? Такие бараки трущобные. Давайте посмотрим занзибарские пляжи. Я надеюсь, что мы вам их покажем еще, когда будет солнечная погода. Но сейчас, конечно, нам не очень повезло. И мы сейчас находимся на территории пляжа, которая такая, знаете, не туристическая, потому что мы съехали вдоль всей дороги. Кучу отелей понастроили, и везде шлагбаумы стоят. И ты через них не можешь проехать. И поэтому мы ехали 5 километров, уехали куда-то на самую окраину. В общем, вот такой пляж. Какой цвет воды еще непонятно, потому что, видите, погода плохая. Завтра, возможно, уже будет солнышко, я вам все покажу. Но пока что какое-то дно в Санджан. Это Занзибар, что ли? На самом деле вода очень чистая. Если пляж убрать, вычистить, то посмотрите, вода как набракает. Да, я вижу, да, как набракает. И прямо на пляже, смотрите, вот такие вот постройки. Козы ходят, что-то листья жуют здесь. Капец. Такая разруха, конечно. Я в диком шоке, ребята. Обратите внимание, сколько много мусора. Все в мусоре, все засрано. Marciliano. Марсия? Marciliano. Marciliano. Масильяно? Camera. Камера, yes. Камера. О, здесь. Easy. Держи. На, держи. Держи, тебе, тебе, тебе. Еще Все, я бы дал им еще, но видите, у нас больше ничего нет. Я потом к ним с конфетами приеду. У них разборки начались уже. Одному дали большую купюру, да? А другим маленькие достались. Он говорит, всем поделю, короче, да? Тебе это, тебе это, тебе это. Ну, а пока Лизончик здесь уже отдыхает, на качеле качается, я вам покажу наш номер. Смотрите, здесь есть раз номер, два номер, 3 номер. И мы живем здесь. В общем, вот такая вот большая кровать, балдахин. Ну, комаров ночью у нас никаких не было, все нормально. Если вот кровать для детей, если вы там втроем приезжаете. Вот такой номерок уютный. Кондиционер, конечно же, обязательно. Туалет, раковина. И вот здесь находится душ. Горячая вода, если намыться с утра, вообще шикарно. И помимо того, что завтрак включен, да, можно еще пользоваться вот такой кухней. Здесь огромное помещение. И есть все для того, чтобы приготовить себе вкусный обед, завтрак, ужин. То есть можно в магазине затариться и здесь все себе самостоятельно сделать. Оказалось, что прямо напротив нашего отеля есть огромное футбольное поле. Здесь... Слышите звуки? Так созывают всех ребят, кто хочет посмотреть на футбол, и всех, кто хочет поиграть в футбол. Оставляю Лизончика пока одну. Пойду посмотрю, что там на футболе творится. Стремно на самом деле идти, потому что там вообще, наверное, туристов никого нету. Я ж один буду там белокожий. Короче, вот так вот происходит сходка, ребята. Огромное количество людей, смотрите. У них трибуны прямо под пальмами. Смотрите, как все сели. Там кто-то на возвышенности сидит. И здесь все встали. Здесь же детишки играют. Hello. Да, атмосферненькое местечко здесь. Ну вообще круто, очень атмосферно. У них игра, конечно. Мне вот эти трубы их нравятся. Самый главный вопрос, который нам задают все: нужна ли прививка на Занзибар? Ответ очень простой. Официально
прививка на Занзибар от желтой лихорадки не нужна. Не нужна. Если вы прилетаете из Европы, из Турции, из Дубаев, не знаю, из любой другой страны, которая не относится к Африке, прививку и сертификат о желтой лихорадке не спрашивают. Но если вы прилетели из страны Африки какой-нибудь, из Кении, например, у вас там была пересадка, то нужна прививка, так как спрашивают прививочный сертификат. Мы решили себя обезопасить и сделать прививку от желтой лихорадки в Питере. Это делается очень просто, очень быстро. Вы приходите в любое медицинское учреждение, и прививка стоит 2050 рублей на одного человека. Вот так выглядят эти сертификаты, книжечки. Они международные, и если вы откроете их, то вот здесь будет запись, что 15 октября мы сделали прививку, номер ее регистрационный и от чего она. Вот здесь Yellow Fever, желтая лихорадка. Желтой лихорадкой можно заразиться от укуса комара, который уже укусил человека, зараженного желтой лихорадкой. То есть человека, который заражен желтой лихорадкой, укусил комар, попил у него кровь, и этот же комар должен укусить вас. Понимаете, как бы шансы очень малы. Это действительно нужно быть, мне кажется, очень невезучим человеком. Сейчас эпидемия желтой лихорадки есть в некоторых странах Африки. На Занзибаре сейчас этой лихорадки нет. Ставить прививку или нет, решать только вам. Мы решили себя обезопасить. Ну и плюс на будущее это пригодится. Прививка делается не больно, делается в плечо. Маленький такой укольчик, абсолютно не больно. Так что ничего такого страшного. Кстати говоря, побочные эффекты. Там в течение недели идет этот период, нельзя... Вообще в течение недели идет этот период, нельзя там в общественных местах появляться, может появиться жар. У нас никаких побочных эффектов не было. Мы не заболели после прививки и вообще никаких симптомов даже никакого. Просто вот ничего не изменилось. Просто как будто сделали прививку, ничего не изменилось. Что еще вам нужно знать о Занзибаре? Занзибар это не один остров. Занзибар это целый архипелаг островов из 75. И самый главный остров называется Уганджа. О нет, Урунджи. Уганджа это страна. Уганду вообще. Ченнису. Так, нет, вырежи. И самый главный остров называется Урунджи. Мы же его называем Занзибар. На Занзибаре же... Записываем видосики полезные. На Занзибаре живет 257 тысяч человек. Официальный язык, как я уже говорила, суахили, и этот же язык используется во всей Африке. Официальная валюта в Танзании это танзанийский шиллинг, очень удобно считать по тысячам, то есть 1000 шиллингов это 0,44 доллара. Занзибар это мусульманский остров. Здесь мусульмане в основном 98%. Тогда как вся Танзания основная это христиане и разная другая религия. И здесь проблема с алкоголем, как мы уже вам рассказывали, поэтому мы пьем чай. И смотрим футбол, да? Когда вы летите на Занзибар из Москвы или из Питера, вы пересекаете экватор. У нас, конечно, это было уже не первый раз, но если вы вдруг первый раз полетите через экватор, то можете себе записать в копилочку ваших впечатлений пересечения экватора на самолете. Туда и обратно. Ты, кстати, рассказал, что здесь есть виповский номер на Новый год можно снять. Целая вилла. Да, ребят, в этом отеле реально есть VIP-вилла. Смотрите, то есть вот основное здание, в нем находится 3 номера. Там находится кухня здоровенная. И еще есть VIP-вилла, она как раз таки вот, смотрите, она шикарная. То есть реально фешенебельная, 5 звезд. Здесь вот вход. И вот там вот спите, вот там вот балдахин есть от комаров, видите? Фешенебельная 5-звездочная конура, так что если есть желание, то... А если вы соберетесь на Новый год, то реально места вообще не будет, и вы будете рады даже за 100 баксов снять такую хижину. И атмосфера этого прекрасного дома отображается вот в этой великолепной фразе. Today we drink, tomorrow no. Звездочка, read it every day. Читай верхнюю строчку каждый день, да? Today we drink, tomorrow no. Так что сегодня у нас барбекю, рыбы, крабы. Каждую пятницу я в... А сегодня не пятница. Ну, важно, у нас же есть ромчик. Мы тут крабов купили целый мешок, 2 килограмма. Они живые. Ребят, значит, 2 килограмма крабов стоят 18 тысяч местных дирхам. Молодец вообще. Ты где, в Марокко, что ли? Как там местная валюта? О!
Так Не, мы я просто, записываем когда я видео. записываю видео и понимаешь, что нужно сказать название валюты, я забыл ее. Я просто говорю, который вспомнил. Дирхамы, понимаешь? Молодец. Здесь что? Шиллингтон за Шиллинг. низкий. 13 тысяч? 18. Ты, блин, только одну информацию можешь держать в мозгах, что ли? Да, Оксан, все. 18 тысяч шиллингов. 18 тысяч... какая это страна? Это прям целиком надо ставить. Юмористическая передача от своим ходом. Короче, ребята, 18 тысяч шиллингов и стоит 2 килограмма крабов. Вот они здесь в пакете. На самом деле, я помню, мы на Баракае с Изой были. Мы покупали там и крабов, и много всяких разных морепродуктов. И почему сейчас, когда я пришел и увидел их живых, мне как-то плохо стало. И здоровый, да? У нас уже стемнело, ребят. Я тут параллельно, видите, монтирую новый выпуск. И на том краю стола лежат бананы. Я сейчас жду зверьков, которых зовут Буш Бэби. Я даже вот в гугле специально вбил, чтобы вы поняли. Вот такое вот существо чудесное. Мы здесь сейчас с вами ждем ночью. Слышите, как орут, да? Вот он спускается по столбу аккуратненько. Братан, давай не подведи. Тебя ждут сочные бананчики. Так, тихо. Вот он прыгнул на стул. Вот он идет. Лизон, тихо. Вот бананчики берет. Ништяк, засняли. Хотя бы издалека. И улетел. Все, удрал наверх. За обе щеки уплетает банан. А вот и наш вечерний ужин. Рыбка из духовки. И вот он сразу, ребята, лайфхак. Вот мы сейчас кушаем, то есть все это мы купили как бы самостоятельно на острове, не в ресторанах. Просто закупили, приготовили дома с ребятами. И получается, что вот такая одна порция, тут и краб, и рыба, и картошечка, и помидорчики, салатик, получается $2 на человека. Просто вот посмотрите на эту порцию лизончика, это вообще бомба. Огромная рыбина, огромный крабище, картошечка, пюрешечка, салатик. Вкусно, Лизон? Да, рыба очень вкусная. Зачет, да? Смотрите, значит, это специальный прибор, чтобы разделать краба, причем это не краб. Что это такое, Лизон, расскажи. Мне кажется, это каракатица называется. Переверни его. Покажи, может, люди знают. Ребята, пишите в комментариях, что это за существо. То есть, смотрите, какой прикольный чувак. То есть, у него такой хвост как у лобстера, реально, только поменьше просто. И вот такая у него голова. То есть, здесь 2 глаза были, тут какие-то щупальца. Ну мы уже поняли, давай. Вскрывай. Мясо давай. Давайте попробуем просто хвост ему оторвать, да? Он трется. О, обалдеть, зацени. Огромный просто шматок белого мяса. Охренеть. Я сейчас даже прямо так попробую, смотри, давай. Не буду даже доставать. Он просто высок. Обалдеть. Это, короче, знаешь, как вот мы с тобой дома покупаем крабовые палочки. Ну это прям натурал продукт. Вообще нереально вкусно. Такое нежное мясо. Круто. Обалденно. Можно людям просто приехать и вот заказать, например, у вас лобстеров, и они, ну, покупают, сами готовят? Ну, когда живут у нас, Да, да. конечно, кухней пользуются. Там есть, у них есть и духовка, плита, да, а есть и мангал. То есть можно все на мангале сделать, барбекю, а можно просто в духовке. Вот сейчас все это дело сделано в духовке, и реально очень вкусно, прям обалденно. Настало время уезжать, ребята. Последние минуты в шикарном бассейне. Приезжайте, в общем, в гости к Денису, привет передавайте. Мы вообще классно сдружились. Вчера еще до 2 ночи здесь нормально поквастили, классно провели время. Симба вам тут составит дружную компанию, да, Симба, иди сюда. Мы такой пупсик. Покормите его, привет передадите. В общем, на этом все. Лайкосик заряжайте, пишите комментарии. На канал обязательно подписывайтесь, потому что впереди нас очень много всего. Занзибар только начинается. Теперь выпуск получился такой немного мрачный, потому что с погодой не повезло. И даже пляж, который находится здесь в отеле Дениса, я его не снял. Не было времени и дождь шел. Поэтому все это будет впереди. Обязательно все вам покажу. Давайте, чао, какао.